Что делать, если пылесос во время работы теряет мощность? Можно, конечно, снять фильтр, вытряхнуть пыль и потратить на это время. А можно просто воспользоваться функцией полуавтоматической очистки фильтра. В строительном пылесосе Denzel RVC30 все продумано до мелочей. Закройте шланг рукой или плотно прижмите его к специальным выступам на корпусе. Нажмите большую кнопку, и поток воздуха в обратном направлении выдует пыль из фильтра. Это особенно важно при работе с мелкой строительной пылью. Во время шлифовки, резки или штрабления фильтр остается чистым, мощность не падает, а вы не отвлекаетесь от дела.